простонародье распространено, то, что вот поплевывание, это есть какой-то атом? Нет, такого абсолютно нету. Кто-то стучится, да, поплевывает. такого абсолютно нету. Это из элементов суеверия. Нету такого. Они даже иногда без ничего просто поплевывают, даже не говоря бисмилляхи, маша Аллах, табарак Аллах как-то. И в общем по религии человек должен дуа делать. Ты восхитился, то есть с глаз ты восхитился. Невозможно человеку удержать от этого. Человек, кто-то скажет, как тогда? Получается, ни на кого не смотреть, ни на детей не восхвалять, не восхищаться, что ли? Тоже неправильно? Это же натура моя, правильно? Я утром проснулся, соскучился, допустим, ребенка взял на руки, восхваляй, люби, говори, хвали без проблем. То есть только сопровождай эти слова с любовью и восхвалением Аллаха Субхану ва Тааля. Это же милость Аллаха данная. Ну что вот, да, какие вот конкретно можно... Например, то, что последнее прошло. Бисмилля, маша Аллах, табарак Аллах. Помимо этого, посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал, дуа делайте с баракатом. Да, для бараката. А баракат это не просто барак Аллаху сказать. Допустим, мой сын, скажем, вернулся, сказал, что я выучил суру Фатиха, например, да? Я говорю, маша Аллах, табарак Аллах, пусть Аллах сделает тебя хафизом, чтобы ты был благим для умы, к примеру, да? Увидел, допустим, сын готовится к свадьбе, да, оделся, как-то сегодня родился, маша Аллах, какой прекрасный сын, дай Аллах, чтобы ты всегда был прекрасным и внутренне, да, и своей натурой такой, носил добро, чтобы Аллах сохранил тебя, вот такой дуа делать. То есть своими словами можно призвать благословение да. на